ефірі Kidsville TV, і я його ведучий Олександр. І сьогодні ми поговоримо про професії. Давайте познайомимось з нашими гостями. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Даня. Мікрофон, мікрофон. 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 Здравствуйте, мене зовут Даня. Отлично. Очень приятно, Даня. Следующий наш гость. Передавай. Мене. Здравствуйте, меня зовут Даня. Здравствуйте, меня зовут Ваня. Отлично, вот и познакомились. Скажите мне, вы в первом месте профессии Киджин? Нет. Дальше передавай, передавай, передавай. Я уже другий раз. Я первый. Первый. Ну кто из других, кто из первых, скажите мне, пожалуйста, вам понравилось проживать на станции? Понравилось? Ну, на станции, на да? например. И еще на какой-то станции, на теле, студии. Вот у нас мы же работаем сейчас. Нравится работать? Да. Отлично, вам нравится. А вам нравится да. работать? Передавай микрофончик. Так. Да. Отлично. А какая самая любимая ваша станция? Моя самая любимая станция – газета. А почему газета? потому что вы постоянно задаете всем вопросы и отвечая, и вам он на них отвечает, и вы записываете. И как, получалось? Да. Нравится все-таки. Хорошо. Твоя какая любимая станция? У меня любимая станция Супермаркет. Супермаркет, отлично. И у вас какая любимая станция? Моя любимая станция э, э, стать э, ну, строить. Стройка. Отлично. Ну, в общем, разные-разные станции. В супермаркете можно покупать разные продукты, работать кассиром, мерчендайзером. Ты знаешь, кто такой мерчендайзер? Mm -mm. А ты знаешь? Кто-то знает, ребят. Мерчендайзер это тот человек, который раскладывает товар по полочкам. Скажите, пожалуйста, а кем бы вы вообще хотели бы стать? Я хотел стать бы э, будивальником. Будивальником, вы? Я хочу стать... Я хочу стать... Э, Ох, Иван! Я хотел бы стать актером. Отлично, актером хотел бы стать. Молодцы! А скажите мне, пожалуйста, почему вы выбрали именно эту профессию, актерскую профессию? Потому что я занимаюсь актерским мастерством. Ой, вы уже спектакли какие-то играли? Да. Какие? Сначала мы играли в спектакль зверей. Зверей, отлично. Потом... Кем, кем вы были? Расскажите Я был собакой. Играли? Собакой. Хорошо. Следующий мой спектакль. Был Тарасом Шевченко. Я был Тарасом Шевченко. Ого, главная роль какая у вас, да, была? Да. Хорошо. Договорились. И, три... угу. И третий раз, ну я просто был одним мальчиком, который пришел в театр. Отлично. Что же, расскажите мне, пожалуйста, почему вы выбрали профессию охранника? Вот это потребно охранять. Просто потому что вы любите охранять, а как известно, охранники бесстрашные, смелые, с классной физической подготовкой, да? Да. Хорошо. Скажите мне, почему вы выбрали профессию строителя? Потому что я почему вы выбрали профессию строителя? Наверное, потому что вы любите точность, вы любите строить, вы любите... Делать чертежи разных зданий, да или нет? Да. Да. Хорошо. Скажите мне, пожалуйста, какие личные качества должны быть у представителей ваших профессий? Это как? Ну вот строитель должен быть четким, чтобы здание не повалилось. Иметь хороший глазомер, например, да? У -у -у. Отлично. А еще какие? Еще. Чтобы были кирпичи чтобы так, крепкие, что чтобы не упали. уметь ложить кирпичи, но для этого надо какие качества? Трудолюбивые, наверное, да? Трудолюбие. Угу. Правильно? Хорошо. Видите, кто хочет быть, э, работать на стройке, тот должен быть трудолюбивым. Ну что же, какие должны быть качества у охранника? Он должен быть сильным, мудрым. Угу. И? и... И знать, и знать математику. Зна... А почему должен охранник знать математику? Расскажите. Что мог посчитать, деньги на ближе микрофон. Подсуньте. Отлично. Чтобы мог знать, чтобы мог считать хорошо. Договорились. Какие должны быть личные качества у актера? У актера должны быть личные качества, например... Харизма должна быть. Харизма например. Отлично, еще что должно быть? У него должен хороший слух. Да, хорошая речь должна быть, Хорошая правильно? речь, он должен стараться, хорошо выступать. Слушайте, а вы знаете каких-то знаменитых актеров? Никаких не знаете. Ну, очень много. Есть разные. Например, американские актеры, зарубежные, ну, это Ричард Гир, это Траволт, это, ну, разные-разные-разные, знали? Джулия Робертс есть такая актриса, знали? Хорошо. Ребят, следующий вопрос, который мне очень-очень интересный, не только мне, а также нашим телеслушателям. Э, скажите мне, пожалуйста, э, кто вас э, надвинул на эту профессию? То есть вы сами захотели быть, э, вот, либо вам кто-то подсказал. Вот, Мама говорит: пойди, может быть хорошим актером, да? Или вы сами захотели? Я захотел сам выбрать себе такую профессию актера. Угу. Хорошо. А вам, может быть, кто-то подсказал быть охранником или нет? Нет. Тоже, вот. тоже сами решили, да? и вот я сам решил себе. Хорошо. А архитектором или строителем вам подсказали? Не. -а. Тоже сами захотели, да? Угу. Какие вы самостоятельные. Слушайте, а какие нужны школьные предметы для того, чтобы хорошо овладеть вашей будущей профессией? Какие, какие школьные предметы нужны для, ну, например, э, строителя? Черчение надо? А что такое черчение? Черч, что такое черчение? Черчение это когда ты берешь простой карандаш, линейку, кучу всяких прибамбасов и начинаешь чертить на листе бумаги. Надо? Да. А для чего надо? Чтобы хорошо поставить чертежи зданий, правильно? Хорошо нарисовать. Еще что надо? Еще надо кирпичи. Ну кирпичи, понятно, это, это то, для чего, ну, то, чем строить здание, правильно? Mm? Ну, а какие предметы нужны школьные? Вы в школу еще не ходите? Я хожу. Ходите, да? Ну и что вы там делаете? Давайте подумаем. Я там рисую. Вот, рисование Раскрашиваю. надо кричать. Хорошо, расспрашивайте. Дальше. И э, меряю. И меряете. Ну, значит, это в принципе все необходимо для того, чтобы быть настоящим строителем, а именно архитектором. Итак, дальше. Для того, чтобы быть охранником, какие предметы школьные нужны? Расскажите мне. Нужно что? Физкультура, правильно? Да. И еще что? Математика. Математика. Вы уже об этом говорили. И? И, и письмо. И письмо, конечно. Нужно быть грамотным охранником. А как же? Что нужно для того, чтобы быть артистом? Какие какие нужны предметы школьные? Может, ты расскажешь что Ну, нужны предметы математики, чтобы... Зачем математика артисту нужна? Ну... Ну, зачем нужна математика артиста? Чтобы хорошо знать... Нап... Я думаю, что ему больше нужно какое-то чтение, зарубежная литература, пьесы знать, правильно? Да, еще ему нужно, нужно знать, например, разные языки. Нап... Ну, е... там, английский, например. То ну, в... есть в Голливуд собрался, правильно? Да. На... Если ты выступаешь, например, не в Украине, а где-то, и тебя... Ну, на русском языке никто не поймет. Ты должен знать разные языки. Хорошо, понятно. Ребят, расскажите мне только честно, признайтесь. Вы хорошо учитесь в школе? Да. Хорошо учитесь? Да. А вы? Да. Микрофончик, берите в ручки и говорите. Хорошо учитесь? Да. Хорошо? Да. А любимый предмет в школе какой у вас? Любимый. Любимый мой пред предмет карандаши Каранда... такого предмета не бывает наверное рисование да Да. хорошо ваш любимый предмет в школе это физкультура физкультура конечно же ну у вас мой любимый предмет в школе информатика ой а скажите мне пожалуйста известно ли вам кем в детстве решили стать ваши родители только честно мне неизвестно. Не знаете? А вы знаете? Нет. знаете? Я нет. Не знаете. А вы? Я нет. Микрофон. Я нет. Не знаете. Но я думаю, что у вас будет возможность после нашего эфира подойти и спросить у наших родителей, у ваших родителей, кем бы вы, кем бы они хотели стать в своем детстве. Хорошо. Мне было очень приятно, ребята, с вами пообщаться. На жаль, Жаль, что наша передача подходит к концу, но я уверен, что вы хотите поработать еще на каких-то работ, по работах. Поэтому не буду вас задерживать. Отправляйтесь работать. Веселитесь в нашем городе профессии и, конечно же, здорово проводите время. Договорились? Угу. Не слышу? Да! Ну что ж, давайте по вашим, по вашим, по вашим. Пока-пока-пока!